улице сегодня хорошая погода. Опять хорошая погода, солнышко. Потеплело уже минус 19, минус 18,8. С утра 20 было, 20. Но штиль, особо ветра нет. О, и ветер появился. Вот ветерочек, ночью дул, потом нет, сейчас снова начинает. Ну, маленький, ничего страшного в этом нет. Но несмотря на мороз, на такую суровую погоду, все выезжают. Никто не остается в гостинице. Если вчера еще оставались, там часть группы не поехала, то сегодня выезжают все. И, кстати, сейчас только что здесь проехала группа Брэда Расмуссона. Он здесь, в Приисковом, проводит школу Ride Rasmussen Style. Если сегодня я буду мимо проезжать, обязательно подъеду, но я не знаю, куда они поехали, и там на самом деле так просто к ним не подъедешь, там у них своя тусовка, и они очень так щепетильно к этому относятся. Поживем, увидим. И сегодня я бы хотел затронуть очень интересную тему технического обслуживания снегоходов. Не то, что мы сами делаем, чтобы снегоход работал нормально, а именно юридические аспекты вот этой темы. Когда делать? Дилер говорит одно, в инструкции написано другое. Кого слушать, как поступать, именно об этом сегодня и поговорим. Но чуть позже. А пока нужно идти в гараж, готовиться к выезду и все-таки начать кататься. Кстати, вчера я тоже выезжал, но не снимал. Поехал на Polaris Titan, на вашем любимом Polaris Titan. И вы знаете, он не доехал даже до горы, он сломался. Провернуло приводной вал. Сейчас, если буду в гараже, если еще его не сделали, я покажу. Но я думаю, что не сделали, потому что в запасе приводных валов у них нет. На горнике есть запчасти, на утили, конечно, здесь никто не держит. Вот, мне пришлось оставить его там, возле горы, я даже не доехал. Пойти взять эксперта и уже дальше продолжить на эксперте. Так что такой вот контент сорвался. Ладно, пойдемте в гараж, посмотрим, что там. Polaris Titan в сервисе, и сейчас я расскажу вам, что с ним вчера произошло. Я взял его поехать на гору. На горнике не хотел, тут по дороге, думаю, возьму и сгоняю на вайтраке. Естественно, камеру я с собой не взял. В общем, я даже на гору не заехал, даже до горы не доехал. Провернуло приводной вал на нем. И вот ребята его вчера оттуда привезли, я пешком пришел, они его привезли. И это не единственный такой снегоход. Вон стоит второй, с точно такой же проблемой. Провернуло приводной вал. Их два. И, как говорят люди, такая проблема у них бывает часто. Теперь я расскажу вам про снегоход, который мы эвакуировали в прошлой серии. По-моему, в прошлой, да. У меня несколько дней прошло, я не снимал, поэтому я немножко теряюсь. Вот, в общем, этот снегоход, он уже в строю. Что произошло? В ведомом вариаторе здесь стоял неоригинальный Helix. Там с немножко более агрессивными углами, который изменяет характеристику ведомого вариатора. Вот. Владельцу нравится, он на каждый свой снегоход ставит такой Helix. Так вот, этот Helix открутился и срезало болты. Как только его притащили сюда, на базу, ребята тут же поставили оригинальный Helix на оригинальные болты, и все замечательно. Он опять в строю. Тюнинг зло, ребята, запомните. Мне такой же нужно ставить на красавчика, но я что-то очкую. Но я поставлю обязательно, как только будет время. Ну, на улице 20-ка не ощущается. Штиль, в принципе, нормально. На солнышке, я думаю, даже будет и получше. А вот начал ветерочек поддувать. Чувствуется. Но ничего страшного. Замечательная погода, солнышко. И такая погода будет еще несколько дней. А потом опять снегопад. И снова будет Powder Day. Сугроб за баней. Так и стоит, его не сгребли. Можно спокойно заезжать, газануть, спрыгнуть в ту сторону. Ладно,
надо ехать. Ребята уже уехали. Я постараюсь догнать их. Если не догоню, ничего страшного, покатаюсь с удовольствием. Поехали. Отличная погодка. Какая красивая шапка. Очень мне нравится, кстати. Именно поэтому я в ней катаю. В общем, я уже в горах. Посмотрите, какая красота. Сегодня хорошая погода. Правда, морозец подмораживает, особенно когда останавливаешься. И я бы хотел ответить на вчерашние комментарии по поводу того, что я не прогреваю снегоход перед тем, как выезжаю. Ребята, прежде всего поймите одну простую вещь. Прогревать его нужно ровно до того момента, когда погаснет надпись «Прогрев». Снегоход сам решает, когда он прогрелся, а когда нет. И я начинаю движение именно тогда, когда эта надпись погаснет. То есть в видео попадает не все. Я, когда подхожу, завожу, жду определенное время, пока погаснет надпись «Прогрев», и только тогда начинаю движение. У нас в гараже 20 с лишним градусов тепла, теплые полы, и снегоход всегда теплый. То есть запускаешь двигатель, ждешь буквально там минуту-полторы, бывает даже вообще надпись «Прогрев» не загорается. Но я все равно в этом случае минуту-полторы он на холостых поработает, немножко там все прогреется, прокачается, и только тогда начинаю движение. Выезжаю из гаража и опять же останавливаюсь. Он работает, снегоход работает, двигатель запущен. Я жду группу, и только после этого уже начинаю жарить на всю катушку там по ратрачке или уже там дальше. Поэтому не обманывайте себя. Не грейте по полчаса, это тоже вредно. И, кстати, на саммитах, на BRP стоит ограничение по времени работы на холостом ходу. То есть он сам заглохнет, он сначала начнет пищать, а потом сам заглохнет. Вот. И обязательно следите за температурой двигателя. Нельзя на холодную газовать сильно, можно угробить двигатель. Поршня прихватит к цилиндрам. И, кстати, опять же на BRP стоит защита от этого. Пока снегоход не прогретый, вы не сможете развить максимальные обороты. У него там стоит то ли на 4, то ли на 5 тысячах ограничения. То есть вы не нажмете на полный газ. Такие дела. А сейчас поговорим про техническое обслуживание, но уже
из студии, потому как я просто хочу нормально катнуть. Погнали в студию. Вообще, с чего я начал эту тему про техническое обслуживание? Все дело в том, что у меня закончилась обкатка на BRP Summit Expert, и нужно делать ТО. Я начал вентилировать, изучать эту тему и сделал несколько звонков дилерам. Разузнать, так сказать, из первоисточника, когда же делать ТО и что в него входит. И, к удивлению, я обнаружил то, что информация у дилеров разнится. Одни говорят, что нужно делать ТО сразу же после обкатки. Другие говорят, что нужно в 1000 километров делать. Третьи говорят, что в 1500 километров. И вот здесь на помощь приходит очень замечательная книга. Инструкция по эксплуатации. Skidoo G4. Платформа G4 это та платформа, на которой сделан Summit Expert. Собственно, эта книга для всех снегоходов на этой платформе. И здесь написано, здесь производитель говорит то, как нужно делать техническое обслуживание, когда и в каком объеме. И вот это самый главный документ, в соответствии с которым и нужно делать. Не то, что вам говорит ваш дилер: Вася, приезжай, делай ТО каждые 100 километров, мне очень нужны деньги. А вот в книжке. И в книжке написано следующее. Давайте я покажу. В течение первых 1500 километров отрегулировать приводную цепь после первых 75 километров. То есть, после того, как вы проехали 75 километров, странные цифры, конечно, но это, скорее всего, переведены из миль. То есть, грубо говоря, проехали там 75-100 километров, отрегулируйте приводную цепь. Как ее регулировать? Об этом есть отдельное видео. Ничего сложного нет, вы сами это можете сделать легко, и это нужно делать регулярно. И далее, каждые 500 километров регулировать приводную цепь. Все очень просто, и не нужно для этого вести снегоход к дилеру. Далее. Отрегулировать и отцентровать гусеницу после первых 75 километров. С этой процедурой все сложнее. Если вы не умеете этого делать и у вас нет специального оборудования, там нужно иметь специальную линейку, чтобы замерить натяжение гусеницы, то нужно вести к дилеру. Это нужно делать после первых 75 километров. Да, но не после обкатки. Вот вы получили снегоход, проехали там 75-100 километров, отрегулируйте приводную цепь и трак. Ничего сложного. Мы это делаем здесь сами, поэтому нам не нужно делать ТО для этого. И далее. Проверять натяжение и центровку гусеницы каждые 500 километров, при необходимости выполнить регулировку. То есть в течение первых 1500 километров не нужно делать ТО. Если вы можете сами отрегулировать приводную цепь, делается очень легко штатным инструментом, и отрегулировать и проверить натяжение и центровку гусеницы. Это тоже можно делать в условиях, своими руками в условиях гаража, если есть необходимый инструмент. То есть менять масло, шприцевать подвеску, снимать коды ошибок, этого делать не нужно. То есть, по сути дела, только отрегулировать цепь и отрегулировать гусеницу. И в последующие, каждые 1500 километров необходимо регулировать цепь и регулировать натяжение и центровку гусеницы. В первые 1500 километров мы делаем в первые 75 километров и каждые 500 километров. То есть следующее ТО наступает в 3000 километров, либо каждый год в предсезонную подготовку. Вот оно даже здесь так и написано. Каждый год в ходе предсезонной подготовки или каждые 3000 километров, в зависимости от того, что наступит раньше. Тут перечень большой, типа проверить наличие кодов неисправности, зарядить аккумулятор, если есть, проверить плотность охлаждающей жидкости, отрегулировать цвет фар. В общем, такой внушающий список, но
Самое основное это прошприцевать подвеску, то есть, это перед сезоном всегда нужно делать. Мы это делаем даже, раз в месяц точно делаем, потому как у нас здесь и сложные условия эксплуатации, и мы много эксплуатируем. Вот, отрегулировать приводную цепь и трак, это мы делаем всегда. Проверить состояние ремня вариатора, осмотреть и очистить ведущий шкив вариатора и ведомый шкив вариатора. Это самое основное, то есть смазывается подвеска, делается инспекция вариатора. По сути дела, первое ТО у официального дилера нужно проходить в первые 3000 километров, то есть 3000 километров и проходите, либо в ходе предсезонной подготовки. Ни о каких 500 километров там или после прохождения обкатки, либо в 1000 километров никаких ТО нет. И об этом нам говорит инструкция по эксплуатации. Раз в 2 года или каждые 6000 километров, в зависимости от того, что наступит раньше, вот тут уже идет серьезное ТО. Делается все то же самое, что и раньше, то есть на 1500, на 3000, но самые важные моменты это замена тормозной жидкости. Мы знаем, что тормозная жидкость, она гигроскопична и напитывает воду, и ее нужно менять периодически, то есть это нужно делать обязательно. Проверить трос привода дроссельной заслонки. Это тоже важная процедура, важная вещь, потому как он может распушиться и заклинить в каком-либо положении. За ним нужно следить. Заменить масло в цепной коробке передач. Вот это важный момент, потому как 2 дилера мне говорили, что нужно после обкатки менять масло. Нет, не надо. Первые раз в 2 года или 6000 километров. То есть, по сути дела, на весь сезон уже масло залито и не нужно его менять. Проверить состояние резиновых опор двигателя. 6000 километров. Вот такие дела. И ребята, не слушайте дилера, он может оказаться неправ. Все делают так, как привыкли и так, как выгоднее им. Читайте инструкцию, это основной документ, в соответствии с которым вы должны эксплуатировать снегоход. Если здесь не написано, что ремень вариатора прикатывать или обкатывать не нужно, то его не нужно обкатывать или прикатывать. Ставите и едете. Если здесь не написано, что нужно менять масло каждые 500 километров, то масло менять не надо. Вот и все. Обязательно изучите инструкцию. Она может... Эта инструкция для снегоходов на платформе G4, для снегоходов Ski-Doo и... Быть может, для вашего снегохода другие требования. Я здесь привел требования по прохождению ТО только для своего снегохода BRP Ski-Doo Summit Expert 2020 модельного года. И я был очень удивлен, что ТО нужно делать, по сути дела, первое ТО в 3000 километров. Такие дела. Ставьте палец вверх, подписывайтесь, обязательно читайте инструкции. А я прощаюсь с вами до завтра. Завтра я поеду в горы на утиле. А на каком? Это мы увидим завтра. Всем пока.